7 ноября 1988 года рождения. Родился и проживаю в Мариуполе. 26 августа я прочитал в интернете, что город Новоазовск захватило ополчение ДНР. Я сел в свой автомобиль ВАЗ-2101 и поехал к ним. Там я встретился с боевиком по позывному Гюрза. А Гюрзе я знаю, что зовут его Захар, он житель города Одессы ранее проходил службу во французском легионе и в ополчении находится со своей гражданской женой Алисой. Он и завербовал меня в подразделение, чтобы нести там службу и оказывать противостояние украинским властям. Командир подразделения СВАТ, также житель города Одессы, определил меня на пост Чехова, на пост боевика Чехова. На посту Чехова мне и выдали оружие автомата К-74. Там же ж меня обучили нести караульную службу и производить разведывательно диверсионные работы. 5 сентября я в составе колонны 2 БМП, 8 самоходных артиллерийских установок, 7 Уралов и около 6 танков выдвинулись в сторону села Ленинская где по прибытию боевик с позывным «Волга», а «Волга» я знаю, что зовут его Игорь, гражданин Российской Федерации, житель города Москвы, возраст около 40-45 лет, приказал занять линию обороны и обустраивать посты. Мы стали копать блиндажи, окопы, строить шалаши. В моей обязанности на посту входило Проверка документов въезжающих и выезжающих из села Ленинск, а также автомобильных. В начале октября на позиции Чехова из Российской Федерации привезли 4 миномета. И Чехов стал обучать меня на наводчика миномета. В начале ноября я уже самостоятельно мог стрелять из миномета. И неоднократно по приказу Чехова выполнял стрельбу в сторону села Коментерного. Новоазовского района. Также сам Чехов неоднократно выезжал с минометами и с боевиками с позывными Макея-Сибиряк под село Лебединское и обстреливал позиции, занимаемые украинской армией. За мое время пребывания в рядах боевиков я понял, что командиры подчиняются Спецслужбам Российской Федерации а именно ФСБ. Также я в этом убедился окончательно, когда 2 ноября в городе Мариуполе, в микрорайоне Восточный, произошел теракт. Со слов Чехова, он у одного из местных жителей отобрал автомобиль Москвич и вместе со Сватом, Волкодавом, Грузой и Волгой полностью начинили его взрывчаткой. Детонатором был мобильный телефон. Все это проходило под руководством ФСБ России. Водителя посадили ранее пойманного Дениса за распространение наркотиков. И отправили его на блокпост Микрорайон Восточный. Как сказал Чехов, на телефон звонил для активации взрыва один из сотрудников ФСБ Российской Федерации. Также мне известно, что был еще один теракт, боевик с позывным «Хам». О нем я знаю, что зовут его Георгий, житель Харькова, возраст около 30 лет, и «Волга». Под селом Коминтерного взорвали грузовой автомобиль «Тата», полностью загружен, загруженный взрывчаткой. Также это все происходило под руководством ФСБ Российской Федерации. Кроме того, я видел, что среди боевиков ДНР и в Новоазовске, и в село Ленинское, и без имена, основная часть ополченцев – это жители Российской Федерации и контрактные военные. Например, э -э самоходные артиллерийские установки. И полный состав команды у них полностью все контрактные российские служащие, которые в начале октября вместе с установками и военными убыли, выбыли за, за границу. Также мне известно, что боевики подразделения СВАТ проходили специальную боевую подготовку в Автономной Республике Крым в городе Севастополе под руководством ФСБ России для дальнейшего выдвижения в город Одесса. Все боевики подразделения СВАТ получали заработную плату в долларах. В долларах США от 1 тысячи до 2 тысяч долларов в месяц. Который СВАТ лично получал в городе Москве, в городе Москве при общении с представителями спецслужб Российской Федерации, а имеется в виду ФСБ и ГРУ.